Всех приветствую на своем канале. Сейчас посмотрим небольшой маленький раскладик, что стучит нашей даме вот в ближайшую недельку. Давайте посмотрим, кто ее встретит на пороге, что ей стучит. Так, смотрите, девочки, что вам стучит, какой-то удар получите от крестовой надежды, либо от крестовой дамы, либо свекровь, либо женщина, которая близка к вам, которая вхожа в ваш дом. Так, что вам стучит? Что вам дверь откроет? Зло, вы будете злиться за какую-то бубновую любовь, за бубновые хлопоты. Так, что вам стучит? Что вам дверь откроет? Что вам гремит? А гремит любовь для сердца. Для сердца гремит любовь. Так, а кто же вас к сердцу прижмет? Давайте посмотрим, дорогие девочки. Какие-то бумаги. Ваш интерес. Вы получите крестовые хлопоты. Кто-то будет о вас хлопотать. Так, кто вас на пороге встретит? Деньги. Ну, крестовый интерес, но какой-то пустоватый, девочки. Да, девочки. Получите вы при своем свидании, при казенном доме, через казенный дом, крестового короля, любовь и какие-то деньги. Но они как пустоватые, эти деньги. Но вам не важны так деньги, как этот крестовый король. Вы его получите, этого крестового короля. Он вас будет долго добиваться. Вечерочком неожиданно будет, смотрите. Выпивка. А чем вы успокоитесь? Давайте посмотрим, девочки. Разговором, бумаги, какой-то казенный король. А чем дело закончится? Давайте посмотрим, девочки мои дорогие. Какой-то король будет болеть о вас еще, бубновый. Он, как вам сказать, возможно, этот король из прошлого, бубновый. И болезненная ситуация, вот это пройдет у вас. Это все пройдет. Крестовый король тоже у вас стоит на пороге. Бубновый тоже придет с каким-то разговором. Но я думаю, что вы будете сама выбирать, с кем вам остаться. Потому что у вас будет на пороге два короля. Один из прошлого, а один, можно сказать, вот-вот вспыхнет какая-то любовь. При каком-то либо деловом разговоре, либо этот король будет вам помогать, но этот король прям тоже идет с интересом к вам. Так что, девочки, подписывайтесь на мой канал, заказывайте расклады, Viber, Telegram, WhatsApp. На сон грядущий вот такой раскладик у меня небольшой. Вы одна не будете, идите дальше, не оглядывайтесь назад, только вперед. Жизнь продолжается. Смотрите за собой, любуйтесь собой, девочки, потому что Бог вас создал не просто так. До встречи, мои дорогие.